моя точка входа была совершенно уникальная. Светла я физик, я ученый, у меня есть открытие в этой области. Также закончила повышение квалификации военной медицинской академии Макомолица. Также у меня там, даже получила красный диплом по психологии Шевченко, МБА, доктор коммунитарной медицины. То есть, знаете, ну, это две сферы, которые не пересекались темой точно. И выше, да? Да. И в какой-то момент я даже себя называла терминатором по потому что у меня доступ к банку сырья, мы все интегрированы, сообщества научные, мы могли получить доступ и информацию о любом продукте. Единственное, что... Первое, знаете, такой звоночек у меня был, когда мы делали очень, очень классные препараты. И мы понимали, что когда идут и эти препараты никогда не появлялись на рынке. И мне приходилось своим пациентам очень тщательно подыскивать какой-то комплекс, выверять его, проверять его, тестировать. Вот тогда и я называла себя терминатором по потому что для меня необходима была линейка, которая не существовала. Но я не думала, что я сама в какой-то момент стану в том состоянии, когда мне необходимо будут такие продукты дополнительного питания. Я знала все о БАДах, я знаю все о препаратах, я знаю все об иммунитете, потому что я занимаюсь коммерческими проектами, молекулярной иммунологии. И там такая глубина, что в принципе, знаете, там такие молекулярные кейсы, которые не решаются ничем, только только научные эти кейсы совершаются, но они очень интересные. И в один момент у моей мамы случился инсульт. Она была в другом городе. И моя подруга, которая говорила о том, что э, о каких-то БАДах все время рассказывала, я приехала к ней, говорю, что ты мне рассказывала? Она говорит, ну, о а БАДах, на что тебе надо? Я говорю, мне надо все. И я создала комбинацию, и моя мама очень быстро остановилась. И вот тогда я приехала к ней, это была Мария Ларинюк, и тогда я сказала, Мариночка, давайте я помогу вам перевести изучение продукта на более высокий уровень. Но мы за это время я эту задачу выполняю и изучаю. Так вот, эти продукты, с которыми я познакомилась, они имеют уникальную основу. Это модульные программы, это комплексные программы. Такого нет на рынке нигде во всем мире. Я пришла на эти технологии первый раз, когда нас пригласили в Германию, э, и когда я услышала, что есть Q10 инициированный раствор, это был разрыв шаблона. У меня был когнитивный диссонанс. Я привезла, кто знает, э, я привезла пол чемодана этого продукта, пол чемодана. Я везла один Q10. Мне нужно было решить вопросы которая э, решается на этой сигнальной молекуле, которая была присуждена Нобелевской премии в 1978 году. Это такая наша энергетическая валюта. Но до этого все препараты, которые я находила на нашем рынке, они имели очень серьезный, коммунитивный, долгий такой эффект накопления. До четырех недель у меня этого времени не было. У меня лично этого времени не было, и не было моих друзей, военных врачей, нам нужно было очень быстрое восстановление. И в первую альфа-группу вошли все мои врачи, и мы этот продукт испытали на себе. Мы получили очень сильный энергопотенциал. Мы поняли, что это продукция, которая обладает уникальными свойствами. Я начала изучать. И когда открылся у нас первый офис, мы привезли первые продукты. Эти продукты имеют сейчас большинство продуктов. Тогда их столько не было на нашем рынке. Но это все, то, что я хочу вам сказать. Все эти продукты имеют комплексные программы, как я вот я вам начинала. Вы должны это понять. Нет изолированных гиповитаминозов. Гип, гип, Нельзя принимать отдельно монопрепараты, отдельно витамин С, отдельно э, там, кальций, отдельно магний. Вы не решите все вопросы по дефицитам в организме. Каждую секунду, которую мы с вами сейчас проводим, каждую секунду мы теряем или самообновляем около 4 миллионов молекул в секунду за сутки это огромное количество наших клеток. Мы такой 3D принтер, который мы должны постоянно делать об обновления. Клетки у нас распадаются, и мы должны создать некую такую 3D печать, чтобы себя полноценно постоянно регенерировать. И для вас нужны абсолютно все молекулы, абсолютно все витамины, абсолютно все минералы. Если вы считаете, что или вы сдадите какой-то анализ, подойдите ко мне, я молекулярщик, я вам объясню, какие есть нюансы по анализам, что вам сложно понять на самом деле, есть ли у вас вот эта тревельность, которую вы получили, потому что там такие взаимосвязы, и также можно учитывать и генетические какие-то мутации. Все это может привести к тому состоянию незнания или той скрытой аниме, которая, которая есть у кого-то из вас. Потому что по статистике 2 миллиарда людей страдает железодефицитной анемии только. Вы понимаете? Как вы будете закрывать эти вопросы? А перед тем, чтобы закрыть вопрос по железодефицитной анемии, она нам нужно быть 12, вам нужна фолиевая кислота, вам нужны, нам нужно железо, чтобы к нам там, где наши стволовые клетки э, э, синтезируют эритроциты каждую секунду, они должны быть всегда в определенном комплексе. И если вы чего-то недополучаете, у вас постоянно идет снижение вот этой вот печати. Поэтому это одно, что вы должны иметь комплекс. И в этих продуктах, в продуктах Fitline, э, э, у них есть все. Есть оптимальные сеты, которые полностью восстанавливают все имеющиеся дефициты на 80%. Все, сейчас мы об этом поговорим. И вы, если принимаете три месяца, вы полностью компенсируете себя на клеточном уровне. Если еще там есть два препарата, которые полностью закрывают все потребности организма на 98%. И они уникальны тем, что нет ни консервантов, ни красителей, они водорастворимые, все наши химические, все физиологические процессы, все реакции проходят в водной среде. И поэтому, когда мы принимаем эти водорастворимые формы, они очень быстро усваиваются. Плюс не используется сахара, используется стевия. Все религиозные, вот все люди, начиная там с прикорма деток, вы обеспечены питанием, детским питанием, оптимальными питаниями рациона ежедневного, в котором вы полностью к своему рациону питания усилите этим дополнительным питанием и полностью начнете простраивать себя на клеточном уровне для того, чтобы у вас постоянно была сила, энергия, концентрация, чтобы вы обновлялись и молодели. Не верьте в то, что есть классические операции. Не верьте в то, что вы можете решить какими-то космическими средствами очень быстро многие вопросы. Вот здесь присутствует сегодня. Я видела, я слышала, я разговаривала только один раз с этим уникальным специалистом. Она прилетела сегодня из Испании, доктор, трихолог, у нее сеть профессиональных клиник в Испании. Она приехала сегодня, чтобы вот только на эту встречу, чтобы мы могли поговорить. Вы понимаете, всем нужны витамины. Вы не сможете закрыть, например, там выпадение волос без тех же минеральных комплексов. Поэтому компания предлагает оптимальное решение. Она понимает, что вы не можете высчитать, высчитать дозы. Или же вы начнете покупать э, все молекулы разных баночек, разных компаний. Это диссонанс для нашего организма. Наш организм, там форма цитратная, тут хелатная. И вы не сможете подобрать то, если вы не специалист. И мало того, что нутрициологи, ну вы понимаете проблему, да, очень мало профессиональных нутрициологов. Поэтому компания сказала: стоп, мы решим за вас проблему э, потребности физиологической потребности организма на клеточном уровне. Мы дадим вам все молекулы, и ваш организм выстроит свой, свою потребность так, как это необходимо персонально. Так у меня несколько лет, я шучу, конечно, но я думаю, что если здесь мой макияжчик, это не шутка, да, мы приходим, и так и говорим, я напечатала своего внука за все 9 месяцев. У меня были все молекулы, сейчас он спортсмен, он лучше, он активный, он супер, он красавец, это просто Голливуд. И мы так делаем, мы так решаем, молекулярные кейсы мы решаем только так я думаю, что все там тысячи, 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 тысячи пациентов, которые у меня были, я всех бесплатно веду, потому что наука – это Бог. Вот знаете, это, это искусство, потому что там мы внутри космос. И если вы считаете, что вы себя знаете, то давайте учиться вместе. И я вам расскажу то, что удивит вас, и то, что заставит вас посмотреть на свой клеточный уровень, на тот сакральный уровень крови, где один эритроцит переносит... Как вы думаете, в одном эритроците сколько молекул гемоглобина? 30 миллионов. Ого! <связано> <Да? связано> где железо брать? Где вы будете брать железо? А гемоглобин у вас будет в норме, середин будет не норме, и пошло и поехало а сколько сейчас нарушений фалатного цикла, а сколько повышения гомоцистина, который иссякает стенку сосудов. Вам понятно вообще, о чем я сейчас начинаю вам говорить, да? То есть каждую историю мы можем прочитать, каждую вашу личную персональную карту мы можем расшифровать, учитывая ваши генетические особенности. Но закрывать мы будем только одним. Закрывать мы это будем нашей потребностью, потому что клетке не надо наши обычные нутриенты в виде жиров, углеводов. Нам нужны конечные элементы, нам нужны высокоактивные молекулы, которые полностью встраиваются в клеточные мембраны. И компания PM единственная, которая решила создать оптимальный сет. Это такая программа, в которую входит вот этот продукт, Activize, входит продукт basis, основа и входит три продукта. Три продукта, которые на клеточном уровне закрывают дефициты. Итак, но я говорила о том, что сырья можно получить очень много. Нет, это специфика. Его не так много для вас, его много очень для больших производств. Оно должно быть экологичное, оно должно быть с высоким профилем безопасности, как сказала Заряна. Вы должны быть гарантированы, что это сырье будет проверяться на всех этапах производства, хранения, там, любых там, производственных там, помещений, влажность. Все это должно быть учитываться. Второе. Или я бы сказала самое первое. Сколько бы сырья ни было, всегда шучу. Приходите на кафедру, у нас там мешками стоит. Кушайте, пейте, заваривайте. Заварите куркумин, как говорили, да, люди на ну, куркумин. Сейчас хромата свинца столько в нем, что вы даже никаких тестов вам не хватит. Там же еще и синтетические сейчас докладывают э, красители. Вы никогда не поймете, что вы имеете у себя на стадии, насколько это качество, которое вы можете давать своей семье. Не живите в иллюзиях. Если создаются какие-то там, да. Классные машины, они создаются для нас, для людей. Они создаются в помощи людей. Они создаются для качества жизни. Так эти продукты, это эликсиры, долголетия и это качество нашей жизни, которое мы можем себе обеспечить очень легко, не просчитывая какие-то дозы. Вы никогда в жизни не просчитаете ни одной дозы. Приведите мне 30 нормициологов, я, понимаете, марикулярщик, у нас... Это такая кафедра, где 70% отчисления. Это такая кафедра, где все мои вот сейчас коллеги оперируют э, онкохирургии. Вы понимаете, у нас нет ошибок, мы не можем делать ошибок, понимаете это? Поэтому когда начинают фантазировать насчет э, доз, какие должны быть, как это можно просчитать? Если клетка персонально может потреблять или у нее никакие то нет э, транспортных белков, или у нее какое-то нарушение там генетики, это может быть совершенно другие кейсы. Вы должны дать организму то, что он сможет синтезировать, то, что он может продуцировать, синтезировать, гормоны, антитела. И вот это у нас основа, первое, это все высокоактивные молекулы, второе, что вы должны знать? Это как это все дойдет до вашей клетки. Не будет транспорта, не будет логистики в вашем организме, не усвоится ничего. Оно просто красивая-красивая там баночка, на которой будет написано, что это сырье э, экологичное, что это сырье добыто, там откуда-то там чего-то там травки, буравки. Дальше как? Как вы убедитесь, кто вам даст гарантию, что это все дойдет вас до клеточного уровня? Какой критерий отбора? Должны быть э, такие компании с такими мощностями, в которые включено все. И безопасность, и качество, и уникальное сырье, которое, например, компании выращивают, уникальные э, агации для клетчатки. Но второе, что я вам говорила, самое основное, это транспорт. Будет транспорт вы поймете, что ваша клетка получила это питание. Так вот, NTC. NTC это, можно переключить? NTC это концепция. В куда входит в эту концепцию транспортирования питательных веществ на клеточный уровень? Тогда, когда необходимо, где необходимо, потому что вы все очень индивидуальны, вы все очень разные, у вас потребности разные. Вот, например, у меня нет фермента для расщепления молочного сахара. И каждого, если взять, у вас есть уникальные особенности. И должно быть какая-то транспортная доставка, которая доведет до клетки то, что вам необходимо. Потому что нет такой понятия старости, нет такого... Вот вы, вы задумайтесь, вы, пожалуйста, сейчас есть искусственный интеллект, читайте эти исследования вы сделаете себе такой максимальный апгрейд. Посмотрите все наши фотографии за все шесть лет. Мы друг друга знаем. Мы сами удивляемся тому, что мы можем э, себе волшебничать благодаря этим продуктам. Так вот, вот эта транспортная концепция транспортного питания это, – это самое важное, что есть в нашей компании. Туда входят, да, туда входят несколько уникальных э, технологий. Можно переключить? Я сейчас очень быстро за пять минут все успею. На, там где есть у нас был такой домик нарисован. Слайд. Нет, да. Они перенесли слайд. Все. Хорошо. Да, вот это вот. Смотрите, первая технология – это NGP, это когда у нас есть огромное количество молекул антагонистов, они подавляют действие друг друга. Например, железо и тоже кальций принимать вместе нельзя. Его там окно всасываемости должно быть 4 часа. Значит, мы имеем эту технологию, которая дает очень мощнейший э, синергизм и переводит даже те же антагонистические формы, переводит, те, тот синергизм, который по получаем мы, например, те же минералы, которые не усваиваются вместе в комплексе. У нас это переведено э, в синалитические такие формулы, которые они проходят, они а усваиваются. Итак, мы имеем э, комплекс там, минеральный ресторейт, в котором входит 11 минералов, в которые входят те же антагонисты, или те же витамины группы Б, которые антагонисты, но которые усваиваются благодаря этой формуле. И микрософт-технология – это номер один, это сенсация, это, это, это революция в мире потому что это технология, это революция, вот на эту технологию пришла, это когда жирорастворимые вещества, в которые входят все масла, изофлавон, лютеин, куда входят все витамины А, К, Е, Д, да? они все жирорастворимые. То есть, о чем это говорит? Когда вы их принимаете, когда вы их покупали себе раньше, вы должны обязательно принимать это во время еды, когда у вас есть жиры в организме. Что такое есть жиры? То есть, вы должны были получать их из еды. Если их нет, они не усваиваются, потому что они жирорастворимые. Здесь компания, сделала такой прорыв, когда поменялось физико-химические свойства. И жирорастворимые вещества растворяются в воде. И все жиры, которые мы используем, мы можем за счет мицеллированной формы таких транспортов, это транспорт, понимаете, вот эти все мицеллы, липосомы, это транспорт. это маленькие такие сферические молекулы, которые полностью копируют биологию нашего организма. И вот эти вот э, молекулы переносят уникальные молекулы сразу в клетку. Плюс у нас сейчас э, технология Microsoft. Плюс, почему? Потому что еще, кроме бицелл, еще ледяные липосомы, которые полностью фосфолипиды, которые точно так как у нас в клетках находятся. И когда они доносят в клетку, туда могут разместиться огромное количество различных веществ, активных веществ. Они все транспортируются, они все заходят в клетку. И вы должны смотреть, что эти технологии, они ми меняют мир потребления бадов. Ни одна компания в мире ничего подобного не производит. Можно еще на, переключить на один слайд. Вот этот оптимальный сет, который мы имеем, это первое, это Activise, это ядро нашей компании, это продукт, эликсир, энергии. Сюда входит гуарана, гуаранин, который имеет пролонгированное действие в течение 6 часов. И он в 5 раз сильнее, чем кофеин. Это эликсир долголетия. Этот продукт уникален тем, что он в 5 раз сильнее, чем кофе. Это тоже кофеин. Гуаранин это тоже кофеин, как тылин, как кофеин. Но он полностью толерантный, он не возбуждает ни нервную систему, ни кишечник, ни желудок. И вы имеете такую энергию в течение дня, которая дает вам возможность быть активным. Вам не нужно пить кофе, вы принимаете не то, что раздражает, и потом истощает, потому что это очень быстрый э, кофеин в кофе, который вы имеете, он очень быстро... Э, дает энергию и очень быстро дает откат, откат, буквально через несколько минут. Это 6 часов. Сюда входит также витамины группы В, сюда входит витамин С, сюда входят водоросли. Это энергия. Это то, куда у нас спортсмены, как заранее говорила, друг другу как на чай ходят с этим продуктом. И Basics – это основа, это наша экранизация нашего ЖКТ. Туда входит 32 фермента растительных, туда входит клетчатка, 8 клетчат, туда входят пробиотики и пребиотики, туда входят уникальные азотофильные и бифидофильные бактерии, туда входят реутри, уникальная бактерия, это золотой стандарт всех пробиотиков мира, потому что она человеческая, потому что она получена из грудного молока матери, которую вы можете получить это штамм уникально находится в Перу. Он очень дорогой, это самый дорогой пробиотик мира. Но он работает, выделяя риутрин, как антибиотик природный для нашего организма. И здесь, в нашем бейсике, это, как немцы называют, это полоска желудок внутри. Будет основа, будет работать у вас ваш микробиом, будет здоровый ЖКТ, вы усвоите практически все. И благодаря этому продукту в вы усваиваете в пять раз лучше всех полезных веществ, социальных веществ и здорового питания. И Рестарейт – это заключительная форма в нашем э, оптимальном сайте. Это минералы, которые, я говорила, без них жизнь невозможна. Просто это синтез антител, синтез гормонов, это наше жизненное обеспечение. Нет ничего, что может тот же гемоглобин, том же эротроците, не будет железа, вы не, доста... не будет доставки кислорода, мы будем пить наш активарис, но не будет железа, мы не сможем получить. Поэтому оптимальный сет это решение ваших проблем на 80% закрывает все существующие дефициты. Если туда мы добавляем метилированные растворы омега и Q10, мы закрываем на 98%. Также есть компания Косметика Скин. Знакомьтесь, смотрите, потому что, как называются те же наши там, косметические средства, Ultimate Young, это с него началась новая эра в антиэдж направление вы получите в этом компании все. И детские продукты, и набор всего, и коллагены, и омоложение, и оздоровление, и улучшение, <связывание> и сна, и качество жизни. Мы не верили что мы слушаем рекламу в Ирбинаме. Потому что люди э, старух, кто уже давно вживает продукцию, и понимает, что он много чего даже не знал, что вживал. А хто ніколи не вживав, але дуже вже хоче спробувати, бо вже ми дуже готові вам уже його продегустувати, Підміть руку, хто дуже вже хоче спробувати те, про що говорила Світлана. Ви тепер розумієте, яка глибока глибина була, яка які глибокі знання, і як важливо щодня себе е, балувати, дозволяти не так дозволяти собі кожного дня, бо це про життя. Світлана Тимощук! <плеси> <плеси> і Актива сьогодні йде. для того, чтобы вы почувствовались, и сегодня это будет лимон лайм. Мы решили на вечер все